Сегодня доллар опускался ниже психологически важной отметки в 52 рубля. Однако закрепиться на этом уровне пока не удается. Сейчас доллар стоит 52 рубля с половиной. В причинах укрепления отечественной валюты разбиралась Александра Суворова. Рубль вверх. Российская валюта начала четверг укреплением к доллару и евро в среднем на 2%. Доллар торговался на отметке 52 рубля 39 копеек. За евро давали 64 рубля 43 копейки. Стоимость бивалютной корзины потеряла 13 копеек. Небольшой рост рубля на открытии торгов – признак продолжения консолидации рынка после сильных колебаний предыдущих дней, уверяют эксперты. Именно поддержка рубля, по мнению президента Владимира Путина, одна из приоритетных задач правительства. Вторая – исполнение соцобязательств. Я прошу вас сосредоточиться на основных направлениях. Безусловно, исполнение наших социальных обязательств, на решение вопросов, связанных с поддержанием курса национальной валюты. Разумеется, это прежде всего проблема и задача Центрального банка, но без соответствующей координации с финансово-экономическим блоком правительства и Центральный банк вряд ли сможет эту задачу решать эффективно. Министр финансов России Антон Силуанов заявил, что период ослабления рубля завершился, и в настоящее время наблюдается тренд к укреплению курса национальной валюты. Когда есть давление, то идет давление сначала на рубль на валюту. Валюта находит свои новые потолки, но потом, понимая, что реальная стоимость валюты совершенно другая, она находит свое равновесное состояние. По платежному балансу мы уже говорили, что исходя из нынешней цены на нефть, рубль еще недооценен. И рынок это чувствует и видит. И мы видим, что в последние дни рубль укреплялся. Ради поддержки российской валюты экспортеры согласились на продажу своей выручки. По подсчетам экспертов, до Нового года они могут пустить на рынок до 10 миллиардов долларов. И теперь, когда рубль стабилизируется, все чаще возникает вопрос, как скоро Центробанк пойдет на снижение ставки. Ситуация на валютном рынке стабилизировалась, хотя остается непростой. Процентные ставки сверхвысокие и не позволяют рассчитывать на инвестиционные активности. Поэтому нам всем, правительству прежде всего, нужно в ближайшие дни окончательно определиться с набором мер по стабилизации ситуации уже не только на валютном рынке, но и в реальной экономике, в реальном секторе экономики. Правда, укрепление началось не так давно. Эксперты подсчитали, из-за девальвации рубля средний заработок россиян в долларовом выражении с марта по декабрь снизился на 220 единиц американской валюты. Пик пришелся на период с октября по декабрь. Однако в связи с усилением позиции рубля эта цифра уже в скором времени может измениться в положительную сторону. Александра Суворова, Вести.